Шишкин лес. Вот, ну не могу понять, что с твоими бутылями не так. Уже диспенсер менял. Второй. Одинаковая фигня. Что вы делаете не так, что у вас вот на бутыли вот просто их нужно вручную как-то вытягивать, чтобы воздух туда поступал? Ну блин, вода вкусная. Что-то надо делать с бутылями.